Престольный праздник Покров Пресвятой Богородицы свое имя получил от названия широкого белого покрывала, которым Богоматерь укрыла землю. По преданию это случилось в 910 году в Константинополе, когда от нападающих сарацинов был спасен молящийся народ. В день престольного праздника служение Божественной Литургии в Свято-Покровском соборе Севастополя возглавил митрополит Симферопольский и Крымский Лазарь. Много бед, много хлопот, много забот имеет человек в мире семь. Но если он обращается к матери своей, даже земной матери, она всегда подскажет ему, как сыну или дочери, поступать в трудный момент в этой жизни. Так и царица небесная подскажет, наставит, подкрепит того, кто будет обращаться к ней с молитвой. Престольный праздник, Покров Пресвятой Богородицы символизирует защиту и помощь Божьей Матери во всех нуждах. Сотни севастопольцев пришли в свято покровский собор обратиться к Богородице. Мы пришли сегодня причастить наших детей. Мама наша пришла причаститься сегодня. Спасение духовного, самое главное, что самое важное для любого православного христианина. Я хочу попросить Богородицы, чтобы она мне дала здоровье всем моим близким, чтобы в школе хорошо учиться. По окончанию богослужения вокруг собора был совершен крестный ход. Наталья Двоицана, Денис Александрович, программа ⁇ Наше время ⁇